Я, Я тоже была, была на была, была комиссия. Так как дом ОСББ, он сказал, что решает вопрос вселения-выселения и ОСББ. Справка о балансодержателе у меня тоже есть. Балансодержатель суммы житлов. Получается, наш мэр тоже законом не знает, что ОСББ не имеет права. Ничего тут смешного нет. У нас есть протокол собрания. Ничего тут смешного нет. У нас есть протокол собрания. Мы sí, да. не против вы нашего отделения. Есть вытяжка да? <свитие> <свитие> из цивильного кодекса, <свитие> что владельцы ОСББ владеют всем этим имуществом. Получается, наш дом не ОСББ совсем, ОСББ просто на бумаге. Сейчас или, я объясняю. И в принципе местная власть согласна с этим и примется право, правильное решение. Я вам сначала говорила, если вы внимательно слушали, еще раз повторю. Есть закон Украины. При создании ОСББ, вы можете открыть его и почитать. ОСББ имеет право оставить дом. У попереднього балансу утримувача взяти собі або передати третій особі, яка має на це право. Це ОСББ не нарушає закон, а ставили у попереднього власника будинок. они не могут отдать, допустим, в аренду то, чего у них нету, понимаете? Они имеют право собрать собрание, провести там, выбрать эксплуатирующую организацию, подряд, подрядчика, поменять там кого-то, что-то еще какие-то внутренние. Но раздавать помещения они просто не имеют права. То, что они не против, они было не было против. Вы можете, вы можете как-то это... себя вести. А вы людей выгоняете на улицу, как можно это вести? Это батьки вопрос, героя Украины, вы их выгоняете на улицу, как мы с вами можем смотреть? Урожайте да. его. Да, улице да. Вы да. моего мужа, закатаю в асфальт, загнаю, закопаю в лесу. Но, можешь, Татьяна вас Гусина, вас это, выставили, мораль, выставили, но это моральный прежний. Мне Не хватило первого числа на 7 лет вперед жизни, понимаете? Весь этот негатив, эти проклятия, что я квартирный магнат, что у меня 5 квартир, и я тут к вам питает, а дать вы это позвоните помещение? мастеру, мы еще с мастером. Так, да, да давайте. Да, а Чего? вы решили помочь этой семье, да? И говорите, раньше платили за коммунальные услуги, то есть платили, решали как-то вопрос, потом оно вам не нужно и вы отрезали это все. не нужно. Вы обращались к семье Харченко, да? К семье Харченко с просьбой платить за коммунальные услуги, чтобы ваше предприятие несло этих трат. А Обращай На основании да? чего платить? У нас Харченко да. не работает, он уволен. А, а на основании держи. чего они вам вообще платили? Если платили. На, на, основании того, что он у нас работал, мы решали этот вопрос. Он нет, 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 платили они вам на основании чего? На мы, основании оплачивали, того, на того, мы оплачивали, что, оплачивали. Почему? Там. Потому что мы оплачивали. Счета выставлялись водоканалом, счета выставлялись облэнерго. Мы оплачивали, они оплачивали. И они перестали вам резко платить? Почему перестали? Просто человек у нас не просто работает, помещение используется. Да, не есть, назначению вами в том числе есть, мне сказали, что вы туда поставили какой-то щит, который вам был передан на хранение. То есть получается, с ваших слов, если кто-то кому-то, то есть если я продам машину, или если, если вы мне передадите машину в пользование, в продажу, да, то вы будете иметь право на ней кататься. Вы понимаете, что вы разговор такой... а а если бы у вас был договор с коммунальным майном или с ОСББ о том, что они вам вот это вот помещение да, выделяют для того там, для складского, либо же для э, каких-то там э, проведения ремонтных работ мастерской, что оно у вас есть зафиксировано, а что у вы нас действительно... Есть договор. Не... ОСББ передает нам полностью дом в эксплуатацию в целом эксплуатация это, так а, это одно и то же. Эксплуатация это пользование. Вы Значит, у нас есть тариф на дом. Эксплуатации не вытраты. Чтобы вы знали, это называется эксплуатация дома. Так, эксплуатация вы можете это, это называть я, это, как угодно. Ну, надо... Она сама должна в не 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 дам. Дам. А а в тачку и Да, да. потом ищи ее три года. Да, открыто. Только то аккуратно, не разбей. Сейчас все будет. Мы Буду, вам откроем окно, чтобы было для пожалуйста, вас. пожалуйста, где а в вашем помещении находится культочек споживача? Воно у нас там сирові. Ну що ви зовете? Давайте я вийду на воду. Ми, ми, ви... ви... ми відкрили вікно, вони хлопці, слухайте, роз... ось вам повітря. Ви не що, що ви стапаєтеся? Відійдіть, я вам сказала. Я нікуди не втечу. що ви переживаєте? Хочете... Ми, ми не віримо, ми вам не віримо. Ключі, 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 Ключі! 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 круче, кручі, Ключі! кручі, Ключі! Ключі! кручі, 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 ключі. Навіть якщо ці ключі найдуть, принесуть, то вони будуть передані в суму життя. Ви принесіть їх сюди. Хай сюди їх принесуть, ми розберемося. Держіть на контролі, будь ласка, витрачайте час. Їдьте до мера, зараз на прийом. Та ви не не хочете коментувати, чи є законний припис, чи незаконний припис від ПП наш дім про виселення сімі Харченків. От є припис про виселення. От є припис від приватного підприємства. Як ви прокоментуєте? Давайте ми розберемося. А, Тобто ви не ви не готові коментувати? офіційно, запишіть на прийом, щоб я мені дзвонив. звонив. Є? Вот, скажи, пожалуйста, вот ваша выраженность этих сегодняшних подей. Еще вы думаете, далее? Честно да? Да. Я сейчас просто, ну, не рождаюсь, скажем так, ну... Потому что мы без силы, понимаете? Просто без Отключить свет можно и не нужен никто, а подключить М -м -м. только Скажите, пожалуйста, А еще раз, пане Аврамон, Абраменко, вы почали? Ну, если положили глаз на квартиру... Вот <с элите> а, <гум> есть есть предположение. Почему, когда нас заселили так громко, шумно, почему не пришел какой-то, ну, какая-то из дворника, не сказал, не тот, она говорит, дайте это мое. Почему никто из диспетчеров не пришел, бухгалтеров? Почему пришел именно мастер и рвал так водку? Люди по району, когда вышел репортаж, люди уже сказали, кому квартира приглянулась. И все. А кто ваш сын приезжает? А сыну куда ехать? Ну, то -то, то вещь он тут вещи не сможет приходить. Ну, в Одессе. Сын в Одессе. Ехать, извините, пописать, попакать нет. Нет, это сразу замену. Нет возможности. Поесть водоканалов... приготовить то тоже нет возможности. Куда он приедет? Бабушке в Хрущевку? Там где нас будет 6 человек. На 30 квадратах не было. Добрый, дякую. Сын звонит, мама, когда ехать? Вот Ирина может приехать лучше через все проблемы. А, а куда он будет угу. подъезда будет на скамеечке.